Как и предупреждали в Главном управлении МЧС России по республике, сегодня в Крыму бушевал сильный ветер. Под властью стихии оказались многие деревья столицы. В частности, на улице генерала Попова дерево упало прямо посреди дороги, а верхние ветки оказались на электропроводах. На улице Павленко порывами ветра были аварийно повреждены тополя. Коммунальные службы последствия непогоды на данном участке уже устранили. Кроме того, ущерб природе ветер нанес и в микрорайоне Каменка. Из недавно открывшегося мусоросортировочного завода отходы ветром унесло и разбросало за пределы предприятия. Рабочим пришлось не только выполнять прямые обязанности сортировать мусор, но и собирать его на всей прилегающей к заводу территории.